Это амперметр – прибор для измерения силы тока. Сейчас нагрузка на 12-м фидере Сухумской распределительной подстанции номер 1 в пределах нормы. Ведь в районе рынка электричество отключено. Как только свет дадут, стрелка прибора мгновенно подскочит до 400 ампер, а выше уже нельзя. Могут сгореть линии и кабель. На распределительной подстанции Сухум-2 ситуация не лучше. Здесь специалисты устраняют последствия очередной аварии, и свет в дома вот-вот поступит. Авария связана с тем, что из-за возросших нагрузок произошло короткое замыкание в кабельной линии, в связи с чем были высокие токи короткого замыкания, которые привели к выходу из строя вакуумного выключателя. На данный момент кабельная линия переведена на новую ячейку, которая была установлена для того, чтобы запитать людей, подать им свет. С 21 декабря большая часть Абхазии, а это 2/3, снабжается электроэнергией из России. Это помогло разгрузить линии. Однако с наступлением холодов нагрузки резко выросли. Отключение света на данном этапе – мера вынужденная, говорят энергетики. Что по ночам сейчас минусовая температура. Естественно, люди включили дополнительные отопительные приборы, что привело к росту нагрузок в наших сетях. Помимо веера, который введен на подстанциях Черноморэнерго, значит, по станциях 110, имею в виду киловольт, мы вынуждены на некоторых фидерах вводить и внутренние ограничения. Переток с России есть, но пропускная способность наших сетей, с учетом всех нагрузок, которые сегодня сложились у нас в городе, она критична. Самая сложная ситуация в центре столицы, который снабжают крайне загруженные подстанции Сухум-1 и НИЭ-ПИТ. С большими нагрузками работает и подстанция Баслат, обеспечивающая электричеством улицы братьев Зантария и Чанба. Возникает такое мнение, что мы их с хорошей линии сняли, на плохую линию переподключили, что мы их свет даем другим, они остаются из-за этого без света, но это далеко не так. Просто техническая ситуация иной раз нам не позволяет людям дать больше света. Аварии, вызванные перегрузками, происходят ежедневно. Только за 16 января по столице их было несколько. Весь вечер без света оставался Новый район. К 12 часам ночи авария была ликвидирована. На Маяке из-за повреждения кабеля на какое-то время были обесточены 5 подстанций. Кабельщики или лаборатория сегодня они работают практически в круглосуточном режиме. И уходят с работы в 2 часа, в 3 часа ночи. И бывает так, что и остаются до утра, а на линию выходят наши ребята с наступлением светлого времени суток, не считая диспетчерской службы, которая работает в круглосуточном режиме. Но их силы тоже ограничены, и из-за того, что в ночное время невозможно работать на автовышке, потому что это опасно для жизни. И по этой причине иногда приходится переключать людей на резервные линии, но которые тоже не выдерживают. Нагрузка на электросети растет из года в год. Это происходит в условиях изношенности самих сетей, деятельности майнеров и расширения инфраструктуры. Аппараты стоят по несколько штук в домах и квартирах, на чердаках и в сараях. По словам Тимура Джинджолия, приблизительно 25–30% от существующей нагрузки в столице связаны с деятельностью по добыче криптовалюты. Вроде 2–3 штуки, но суммарно это дает очень большую нагрузку, что сказывается на качестве бесперебойности электроснабжения города. Буквально на позапрошлой неделе я говорил, 12 штук нами было обесточено в квартире у человека. Это 25–30 киловатт нагрузки одна квартира. Это та нагрузка, которая должна была хватать на 6–7 квартир. Сколько еще продлится график веерных отключений, сказать сложно. Однако, по словам энергетиков, при улучшении погодных условий веер будет смягчаться. Эсма Гуланзе, Раму Камке, Абхазское телевидение.